Всем привет, мои дорогие подписчики. А тем, кто не подписался, советую обязательно подписаться на наш канал. У нас много чего интересного. Сегодня у нас чудо корейского автопрома Hyundai AX35 2012 года выпуска. Проблема на данных Hyundai всем давным-давно известна. Это стук мотора, просто как будто он дизельный. Эта машина тоже не обошла стороной. Очень сильно стучит. Клиенту это все надоело. И решил он все это починить и забыть про этот стук. Также уже появился жор масла. Давайте я заведу, покажу вам пробег, покажу, как стучит. Опа, сейчас посведем, продемонстрирую. Пробег 127 тысяч километров. Также горит чек по какой-то причине, по которой мы будем разбираться. Ну и пойдем послушаем стук. Ну, думаю, прекрасно слышно, что стучит сильно. Ну, сейчас будем снимать мотор, разбирать, дефектовать. Все, погнали. Мотор называется G4NA. Вдруг, если кто-то не знает или забыл. Мотор изъят. Сняли балку. И мотор вместе с коробкой вниз опустили. Сейчас будем приступать к разборке, дефектовке. Автомобиль сейчас выкатываться будет на улицу. Первым делом решили снять раздатку. И вот что увидели. Ржавые шлицы, которые практически съедены до талого. Также это болезнь этих машин. Тут все ржавеет, шлицы срезает. Сколько он высыпалось говна оттуда. Поэтому коробка тоже идет под ремонт. Так, ну все, мотор с Hyundai AX35 полностью отсоединили от коробки. Сейчас приступаем к разборке. Коробка у нас лежит отдельно. Будем тоже ее разбирать, как помните. Такая вот случилась. Тут зубчики срезала, кстати. Не знаю, видно, нет, камень передает, но зубы срезаны. Все, погнали разбирать. Так, практически все разобрали. Сняли валы. Валы хорошие, без выработки, без износа, без всего абсолютно. Состояние идеальное. Тут у нас лобовина, цепочка, натяжители, башмаки, головка. Головка тоже вся в принципе в порядке. Нагара, я бы сказал, тут сильно без нагара, без всего, думаю, все. Клапана все будут родные. Так, ну а вот у нас блок. Сейчас все до конца разбираем, пойдем токарям мерить. Скорее всего, точить придется. Ну и вот причина стуков, это вот она. Блин, как бы показать. Вот. То есть поршень стучит об цилиндр. Думаю, как бы понятно. Все разбираем, сейчас все моем, это очень токарям. Так, блок отмыли, вот видим царапины в гильзе, которые даже видны на камере. Вот они. Вот это вот причина стука данного мотора, болезнь. Ну и не только данного мотора, и похожих. Вообще, как там что творится. Вот они на поршнях, также есть эти задиры. Где-то больше, где-то меньше. Царапины просто жесткие. Четвертый, пожалуйста, первый. Что творится? Ну все, блок уезжает к токарям на расточку. Ну а мы не будем терять времени. Пока блок у токаря на расточке, давайте займемся головкой. Аккуратно снимаем гидрокомпенсаторы. Сейчас будем рассухарить головку, смотреть клапана, состояние седел. Делать, так сказать, оценку.
Клапана меняй, будем оставлять. Сейчас скроем, посмотрим. Все сразу будет понятно. Все помоем, почистим обязательно. Заменим колпачки. Все, погнали к разбору. Так, головку разобрали. Не забываем при ремонте головки обязательно строгая последовательность всех клапанов, пружиночек, чашечек, гидрокомпенсаторов. Все должно быть строго, аккуратненько. В общем, все хорошо, на клапанах нет никакого критического износа. Тарелочки в порядке, сейчас все почистим от нагара небольшого. Также головка, седла, направляющие, все хорошо. Сейчас почистим нагар, помоем головку, почистим клапана и будем притирать. Итак, головку отмыли, клапана почистили, клапана притерли. Все в полном порядке. Притерли хорошо. Все отлично, никаких нареканий нет. Клапана почистились хорошо. Что впуск, что выпуск. Все прекрасно. Так как посадочные клапаны головки отличные, без каких-либо повреждений или чего-либо еще. Все, можно приступать к сборке головки. Между делом, пока я делал головку, папа разобрал коробку, разобрал раздатку и отдал восстанавливать зубцы. Здесь местные кулибины восстанавливают вот таким вот способом зубцы. То есть просто, так сказать, нарезают новые, сюда делают втулку, обваривают, также наращивают зубцы. Говорят, что это зубцы уже вроде как так не съедает. Типа делают давно, уже лет 5. Посмотрим, как все это будет ходить. Но выглядит, конечно, внушающе. И буквально 2-3 дня они все сделали. Не то, что там новую заказывать, ждать ее там 2-3 недели. Тут все в наличии. Вроде все красиво. Соберем, посмотрим, как все это будет ходить. Тут что-то обработка не очень, но это там не важно. Главное, чтобы было зацепление жесткое. Ну все, головка в порядке, полностью собрана. Ждем блок из росточки. Будем собирать. Все масляной помазал, все прекрасно. Все засухарилось. Давайте постараюсь вам аккуратненько показать чистенькую головку. Опа. Процесс сборки ее полным ходом. Уже установили головку на место. Все прекрасно, все хорошо. Сейчас будем прикручивать верхнюю плиту головки. Устанавливать цепи, поддон. Полуподдон тоже на месте уже. Все уже уложено. Все красиво, аккуратно. Помыто, отмыто. Красота. Итак, метки ГРМ выставлены. Все уже проверено, все четко. Цепь менять не стали. Цепь в хорошем состоянии, цепь не вытянута, ничего, все с ней хорошо. Заменили лишь натяжитель. Так как родной натяжитель, мягко говоря, не очень. С ним бывают проблемы, бывают перескоки цепи из-за него. Вот он так вот выглядит. Тут никакого стопорного механизма нет, все как-то внутри. Не внушает он доверия абсолютно. Поэтому был установлен натяжитель другого образца совершенно, с Key Optima свежих годов. Он уже точно не перескочит, все будет хорошо. Все, сборка идет дальше. Автомобиль уже загнали в бокс. Сейчас будем расставить мотор. Мотор полностью собрали. Крышку закрыли, шкив прикрутили. Поддон прикрутили. Все в полном порядке. Собрали раздатку. Так все выглядит в собранном состоянии. Вот они зубчики, которые нам сделали в местном Академгородке. Дабы не покупать раздатку целиком, вытачиваю такие новые зубцы. Все, сборка идет сейчас полным ходом. Коробку также собрали уже. Вот как выглядят коробки. В коробке эти зубцы деланы. В общем-то, даже внушает доверие. Мощные такие. Ну все, у нас снова мотор и коробка и раздатка вместе. Приняли свое привычное положение.
так сказать, в исходной позиции. Сейчас будет все устанавливаться в автомобиль. Ну вот и снова очередной мотор побежден. Завели машину, уже прогрели. Проверили все рыцарские, все нормы, все уровни. Давайте посмотрим, как работает. Думаю, слышно, что работает прекрасно, идеально, без каких посторонних стуков, звяков, брюков, бряков и так далее. Слышно четкая, тихая работа двигателя, как он должен работать. Насчет катализатора, то, что из-за него каталь тут был удален на пробеге 90. Сейчас пробег 127. Ну, как бы верить, не верить, это, конечно, дело каждого. Но, тем не менее, что есть, то есть. Ну все. Не забываем подписываться на мой канал, ставить лайки, писать комментарии, кому что интересно, что да как, какие вопросы есть, всем отвечу. Ну все, парни, всем пока, до связи.